сколько лет Я? Три с половиной года. Добровольно да тебя... пришли? Да. А Я можете теперь сказать? жалею об этом. Когда что? попал сюда, жалею об этом. Да потому что ты приходишь в этот госпиталь, и тебе говорят, иди туда, бля. Ты приходишь туда, и говорят, а мы не тут, иди туда. И вот ты вот ходишь, блядь, как до**б, туда-сюда, туда-сюда. Вот и все. Что вас зараз бентежить, как письковое? Меня бентежит. бентежит то, что, блин, мне надо взять то-то, то-то, я не могу это сделать. Потому что я пришел к нервопатологу, а там мне говорят, нервопатолог на 14.20. И там еще 5 человек тоже на 14.20 сидят. То есть я понимаю, что на 14.20 меня никто не возьмет. Вот это меня и бентежит. Что такое отношение к военным, военные, которые... Воевали, теперь ты приезжаешь и не можешь тут ничего порешать. Как бы вы хотели покращить это? Или пусть едут потихонечку, все воюют, вот эти доктора, которые здесь сидят. И там можно научиться дисциплины чуть-чуть. Что войсковый, который раненый приезжает, ему надо носиться нормально. А не так, как относится сейчас. Вы, ну ничего, что не поменяет. То, что вы вот это делаете... Оно не, же... ну чему? Розголос в нашей стране очень ну, Да, да, работает, работает, я знаю. А расскажи, как вас зовут? Алексей. Алексей, расскажите, как потрапили у войско? не засыпал просто, чтоб я знал, что я так попаду, то я б никуда б не поехал. Вот и все. Поехал, потому что русский на Николаев. И я понимал, что если попросят Николаев, зайдут и в Одессу. А вот. вы из Витки? С Одессы.